Концептуальний живописець Василь Лошкін сьогодні в нас в гостях гість з Росії. Добрий день. Вам самому подобається, як вас зараз почали презентувати? З вас зробили дуже велику а, зірку. Ваші картини в да, великій да, кількості это... в інтернеті. З вас зробили, мені здається, все те, що ви не хотіли, щоб з вами робили Насправді, Концептуальним каким-то жива пісомня українці саме називають. Ми любимо гарні слова. Так і як то помце мені. ну, какое-то время назад э, кто-то спро... обратился ко мне как из Киева, там, говорит, мы сейчас тут составляем список э, ведущих нон-конформистов типа планеты, и вы один из них, э, что-то такое. Вот, э, вот это вот я только от украинцев, кстати, слышу. У вас дома так вас не называют? Нет, нет, конечно. Вас просто спрямляют, что вот просто я людина, просто малюя. Вы оповытили ему мне сдается. Ну, я не думаю, что какой-то там... Нет, нет. Ну, понимаете, честно я не знаю. Вот в интернете. Э -э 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 -э. Меня что это знают только те, кто читает интернет. Угу. Вернее, даже не тот, кто читает интернет, а тот, кто ведет блоги, кто-то в блогах ориентируется, в блогосфере так называемой. А в остальном-то мире меня никто не знает, соответственно, как я могу быть какой-то концептуальной звездой там. <весу> но теперь интернет создает большую количество того, что потом выходит на свет. Все одно, сейчас вкус людей создает интернет. Часто, но не всегда. Это так кажется. Вот посмотрите, вот есть, допустим, Facebook, угу. да? Люди читают этот Facebook, много людей, там миллиард человек uh -huh. пользуются Фейсбуком. В этом Фейсбуке они что-то обсуждают. Есть, ну, там, допустим, политические вопросы. Uh -huh. Они говорят, им кажется, что все читают Facebook, все одной uh -huh. одержимы какой-то идеей. Uh -huh. Потом они выходят во внешний мир, а большая часть народа это Facebook даже слыхать о нем не слыхала. Поэтому... Я сложно сказать, що формірують вкус людей на самом деле до сих пор телевидение, а не інтернет. Якщо ви такій великій кількості в інтернеті, ви хочете вже вирвати за межі цього інтернету. Ви хочете, щоб я про вас заговорили? Да, Телебачення, я... радіо, виставки. Ви колись жартували, що вашу виставку в Москву можуть зробити? Її зробили. Ні, да, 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 да. то і а набуть двадцять 23 апреля. Зараз, за уроку. Да, да, 23 апреля. Но ну, там, понимаете, какая ситуация? Там выйдет книжка с картинками, ну, какой-то альбом, каталог. Сашенька. Да, картинка. да, такая толстая, глянцевая, красивая вещь. И, соответственно, презентация этой книжки будет сопровождаться выставкой. Понимаете, да? Вот, да, это будет, ну, я думаю, будет здорово. Как любой творческий человек, всяких вот человек занимающийся творчеством, всякий хочет признания публики. Это, ну, естественно, писатель хочет, чтобы его книжки читали, музыкант хочет, чтобы слушали его песни, художник хочет, чтобы его картину смотрели, да и не только в интернете, конечно. И тем более они отличаются в интернете, ну, маленький угу. экранчик, вот мы смотрим это, когда человек видит, потом ее живьем, о, какая она здоровская, она живьем гораздо красивее, чем я. А многие сейчас сейчас же еще интернет Читають не тільки на комп'ютері, на телефоні, mm -hmm. от вот все. А картина на во коли я дивилась на ваші картини, мені здалося, що раніше вони були агресивнішими і темнішими, а з часом вони стають спокійніші. Це ну, немножко, да. е ви заспокоюєтесь. Ну да, наверное. Я, у меня э, ребенок появился какое-то время назад, там два с чем-то года. Хлопчик. Хлопчик, да. И я стал гораздо... Как звать? А, Леонид. Леонид. Вот. А И... вы знаете, что это с греческого левенятко? Львенок. Львенок, да, львенок. А я по знаку зодиак лев, так что нормально. И львив – это место лева. Да. Mm -hmm. <laughs> вот. И, значит, а... Я наблюдаю за ребенком, но я сам стал мягче, как бы, стал добрее. Ну, не то чтобы добрее, я не могу сказать, что я был злым, то есть, каким-то таким прям. Просто на какие-то вещи стал смотреть спокойнее, меньше, меньше раздражительный стал. И в то же время э, больше сентиментальный. То есть, вот сентиментальный. Смотрю. То это вик, чи это детина? Я думаю, то и другое. То есть, най-сильнее в жизни, что может изменить человеку, это... Ну, вообще, знаете, смотрите, вот э, мне кажется, что у человеческий характер э, вообще меняется... Да, с время от времени то есть ну вот смотрите мы сначала живем мы дети вот мы так воспринимаем мир потом uh -huh. начинается переходный возраст вот этот вот период там 14 лет как когда ты вообще там все меняется в тебе uh -huh. и э, люди часто ругаются там с родителями тогда потом у вас и... так было ну это у всех было ну, mm. Же. Mm. все у все... всех я например была дуже чемно но все равно какое-то бунтарство там потом чуть постарше начинается вот все все эти молодежные э, э, ну студенты и так далее они все какие-то с духом такой свободы там. А вы пробовали наркотики? Конечно. А как же? В 14 уже? Ну не нет, попозже, туда... попозже, попозже, попозже. И потом это все проходит? Да. Не, ну сейчас если говорить о наркотиках, то конечно тут я бы никому этого не советовал. Не, я про бунтарство. А, бунтарство. Ну, это у всех бывает тоже. Ну, какой-то вот. Э, молодой человек, он считает, что он умнее всех, он умнее своих родителей, да. А, ну, типа там, вы старые дураки, а я вот это, вы устарели, вы не. А человек взрослый, он смотрит на это, он через все это же уже проходил. Ну меняется характер у всякого человека. Всегда меняется. Не, есть какой-то, может быть, внутренний стержень там или какой-то... ну... Черта характера, склонность к чему-то там, типа флегматик, сангвиник, там и так далее. Это вот, может быть, это. Но тем не менее взгляды могут меняться и могут, ну, с возрастом, конечно, успокаиваться. То, какие стержень у вас, Лашкина? Да я даже. Что не изменилось? Не, вот, вот это, наверное, не модность. То есть, когда, как вам сказать, когда вот всем одно что-то нравится, оно мне начинает быть противным. Ну, не то, что прям противным, да, какой-то, ну, как-то вот... Ну, например. Ну, например, вот политика. Угу. Это сейчас вот прям очень актуально. Стосовно ваших картин, насчет ваших картин. У вас птахи, зайцы, коты, много тварин. Да. Есть тварины, которые вы не малюете, не любите, вообще не хотите? Собак не люблю. Ну, бывает иногда. Живых тоже не любите? Нет, к живым отношусь... С, как же так, двоякое у меня отношение. Дело в том, что, в принципе, собаки, конечно, хорошие. Животные у нас, вот у меня, ну, у бабушки была собачка там, и у меня знакомых моих. Нормально, ну собака собака, она ласковая, такая прикольная животное. Э, я немножко их побаиваюсь. Ласковались э, он... кусали? Кусали неоднократно. Неоднократно кусали. И сейчас у нас такая проблема, что очень много бродячих собак. Просто вообще. Вот бывает, я иногда на электричку, если едешь не в будний день, а вот в субботу, когда народ не идет на электричку, а тебе на рано на электричку. Я, у меня был случай, когда я не мог подойти к вокзалу, там штук 20 этих собак, они все лают, там бросаются, ну страшновато. А психологи кажут, что трава малювати свой страх, это дивин проходит да, ну, можно на не, не, я вообще э, тут где другое немножко не потому что я там боюсь собак и их не рисую нет нет я не настолько их сильно боюсь как бы вот тут другое мне кажется все-таки кошки ну коты а у них больше можно как бы больше пластичности что ли и с помощью них э можно больше выразить эмоции каких-то и так далее. То есть собаку у нее все-таки как-то слишком мало ма места для маневра. Она либо злая, либо добрая, как бы, да, а, а кот может быть всяким. У меня живет дома, рыжий, ну, великий да. кот. А он такой вредный. Вредный, да, mm -hmm. да. Но он же, ну вот если у вас есть кот, вы же замечали, что он бывает сонный, бывает там в веселом настроении, бывает какой-то такой. Я не, не могу сказать, что кот, коты. это не очень добрые существа, собственно говоря. Это не, не, не ангелы. Вот собачки, да, могут быть очень добрыми такими прям вообще. А люди. Ну, люди-то это вообще. Как это... коты чи как собаки? Не люди это люди. Люди это очень сложные существа. Хотя. Знаете, раньше я людей меньше любил. Сейчас лучше стал относиться к людям. А, то мы, на пану, подякуем Леониду, да, за то, что вы любите людей. Леониду, и еще за то, что я стал больше общаться с людьми. Вот э, живьем. Потому что если общаешься с людьми в интернете, например, только, да. Там же все друг на друга орут, все друг на другу там желают смерти и так далее, ну как в запале, так сказать, вот, и не стесняются выражение сейчас, ну и вообще какая-то такая, иногда почитаешь и думаешь, ужас, ужас, а в живом общении этого нет, в живом общении же никто же не ругается так, если без особой причин. В вашем жизни какое соотношение музыка и живопись? Вы же играете в Да, сейчас, конечно, живопись, наверное, процент 80, но раньше, конечно, было по-другому. То есть я вообще, как можно сказать, вот меня иногда как-то смешно так слышать, когда упрекают, мол, вот ты такой замечательный художник. Нахрена ты полез в этот рок-н-ролл. Хотя происходит совсем. Произошло совсем по-другому. Я всегда занимался музыкой. А потом что-то вот решил порисовать, вот как-то так. Но джаз вы, кажется, не любите. Вы писали в своем блоге, что ваш... Ну не то чтобы джаз. Джаз он очень разный. Ну и какой-то люблю, как. то но Один из ваших музыкантов пошел в джазовую группу, да? Нет, он как раз не в джазовую, а наоборот. У нас сейчас в группе остались... Так получилось, что я... Ну, к джазу я отношусь спокойно. Просто его бы играть я бы не стал. Мне он не очень интересен в плане исполнения. Мне нравится более такая минималистическая музыка, где. Мало аккордов, мало нот, мало звуков. Вот чем меньше, тем лучше. И было такое соотношение музыкантов в джазовые и не джазовые, да, вот как бы один ушел, и теперь джазовых стало. То есть у нас басист, саксофонист, гитарист и вокалистка они все помешаны на джазе. Они с джазовым образованием, то есть джазовые музыканты, как бы. Да, и, соответственно, им хочется играть джаз, они собираются. А что это мы будем это? Давай-ка лучше Вот это все. И, конечно, да, мне сейчас тяжелее. Но я, как бы, ну, это такая отдельная тема. И на прощание. Вы, э, мне кажется, что у вас сейчас все очень хорошо складывается. І що та мода, яку ви не любите, насправді прийшла не, да, мода на вас. Да, є такий, Ну скоріше в інтернеті. Ну, це пройде, але вона зараз є. Ви відчуваєте це моральну сатисфакцію, задоволення? Ви відчуваєте себе щасливим? Що да, да, вас ви знаєте, того є? Да, ви знаєте, у мене от я гріх жалуватися, чесне слово, тому що. Много вот работы. Вот я целыми днями работаю, целыми днями рисую, и, и как бы вот это да. То есть я не, не ну, Счастье все... есть. Конечно. Ну, смотрите, у меня есть ребенок, прекрасный жена, да, все. Есть крыша над головой. Не у всех есть. Причем у нас мы вот у нас есть своя квартира, да, мы не снимаем ее. Это тоже не так-то. Это... Есть работа, которая мне нравится. И да. будет выставка. И будет выставка, да. Че, все хорошо. Я дякую вам, что вы пришли до нас сегодня. Вася Ложкин. Дивна mm -hmm. людина і надзвичайно цікава. Це програма «Персона».